Пристібуватися чи ні радянське нехлюйство або товстий живіт і досі дають привід деяким водіям ставити заглушки замість пасків безпеки. Та якщо огрядний водій в аварії змортизує бодай животом, то як врятується решта, вивчала Тетяна Ужилевська. Часні машини напхані різноманітними опціями, функціями, гаджетами, системи, кнопками і так далі. І в принципі, вони додають комфорту. Однак, навіть якщо ви не знаєте, як їми користуватися, ну нічого страшного не відбудеться. Однак є в машині одна система, яка зобов'язує не тільки водія, але й увесь екіпаж обов'язково знати правила користування нею, інакше. Звичайне керування перетвориться на російську рулетку з непередбачуваними наслідками. Привіт, Сережка! Привіт. О, ужас, который я сегодня увидела в магазине Заглушка с патриотичным таким прапором Украины. Называется Убей себя патриотично. Так, да, ты между безопасности. безопасности. Да, ты представляешь? Сегодня я просто очень хочу нашим всем зрителям раз и навсегда отбить желание пользоваться всяческими заглушками и научить правильно пользоваться временем безопасности, так чтобы это было комфортно и им, и экипажу. Так что прошу, товарищ ученик прибыл на обучение. Ну, тема важная. На самом деле. Все, что касается безопасности, требует э, правильного подхода обсуждения. Вперед! Машина. Как мне пристегиваться правильно так, чтобы действительно сделать свою езду безопасной? Так, лучше, ниже. Отрегулировать ремень, да, он должен находиться на уровне плеча. Главное сильно не наклонять спинку, держать в правильном положении спинку. Этого будет вполне достаточно для того, чтобы ремень в экстремальной ситуации отработал так, как надо. Убедиться, что ремень, когда ты пристегнул, очень часто бывает, знаешь, не достегивает ремень, потом он может отскочить. Вот, поэтому раз. И немножко так подергать его, вот проверить. Вот здесь да, пристегнулся он. Да. И очень важно вот этот нижний ремень, о, да, чтобы он находился вот, где-то примерно на уровне э, бедра. У меня есть для тебя три ленивых пассажира. И я хочу, чтобы ты показал нашим зрителям, что бывает, когда пассажиры ленивые и не пристегиваются. Сейчас я тебе покажу своих ленивых пассажиров. Садись да. за руль. Попробуй ші заставлять пристігнутися. Посмотрим, получиться. Родина ведмедів брала участь у програмі як пасажири за розмірами. Вони майже як люди. От вага трохи менша, проте це не завадило їм відчути на власних плюшевих сідницях усю небезпеку їзди з непристебнутими ременями безпеки. Спочатку за кермо сів Сергій Лук'янчук, досвідчений майстер, добряче розігнав усіх коней під капотом та вдарив по гальмах. Як бы не лобове скло, наші ведмеді їхали б далі. І навіть не хочеться думати, що могло б статися з живою людиною. Тормози! Наступна вправа різкі маневри. За кермом цього разу вже була Тетяна. Проте із нею ведмеді не почувалися у спокої та безпеці. Попри природню жіночу обережність та розважливість, переборюючі інстинкти Тетяна покрутила кермом так, як не снилося жодному екстремалу. Що я вам скажу добрі водія? Якщо ви розрішаєте своїм пасажирам, не пристягуватися, це означає, що ви прев'язці готові ризикнути своєю житті, тому що. Вот эта мягкая голова може оказаться вказатися твердою головою вашого пасажира, яка прежде всего вас. Ведмеді були у захваті, але запостити свої ураження у соцмережах їм було ніколи, бо увесь час вони літали по салону. А тепер ведмедів прив'язали пасками безпеки та продовжили розвагу. Цього разу пухнасті вже не літали як метелики по машині, а сиділи, вибачте, за каламбур, як прив'язані цим косолапі довели, що паски безпеки у авто не проста прикраса, а суцільна необхідність. Тож не нехтуйте ними. Достов, Рыжа, все нормально з тобою да, да, добре, не тошніть. Ну, супер. Если женщина находится в интересном положении, очень. Как же быть, пристегиваться или нет? Ведь можно, тут... Ну, Мое глубокое убеждение, что женщина в подобном, как ты говоришь,.. Интересном положении. Интересном положении вообще не должна садиться за руль, потому что это все-таки каждый раз какой-то мини-стресс, а реально на дороге может произойти все что угодно как бы хватает и дураков всяких, там подрезает и сигналят и все остальное. Раз муж пообещал новую шубу и надо ехать, то надо тогда правильно пристегнуться. Ну, я думаю, чтобы э, самое главное, чтобы ремень не передавливал плод. Вот, как поэтому... именно? Мы выставляем, как да. мы говорили с тобой. Смотри, ты сначала хорошо прослабляешь ремень, пристегиваешь его, и потом делаешь так, чтобы, да, вот этот ремень проходил выше пуза, а этот как можно ниже. Можно да, вот ниже? так, да. да. Вот, чтобы самое главное, чтобы он не давил на плод. А что по поводу подушки безопасности, которая выстреливает и не давит? Ну, она выстреливает в лицо, поэтому как бы... Здесь вопрос в том, что тебе будет, э -э, на самом деле, как бы еще от срока беременности да, зависит. Ну что можно там до 3-4 месяцев, можно говорить, что девушка слегка беременна, а дальше уже просто тебе будет просто даже дискомфортно находиться за рулем, Даже просто где-то куда-то дотянуться, что-то просто лишний раз, ты уже... Э -э, но зато очень правильная посадка. Ты максимально упираешься вот в кресло, правильно настраиваешь зеркала. Не советую вам, девушки, с вашим эмоциональным нестабильным состоянием принимать на себя такое количество стрессов. Поэтому, наверное, я сделаю вот так и уступлю место настоящему мужчине, который отвезет женщину туда, куда нужно. Если вам в машину положили ремень безопасности, пользуйтесь им. Раз есть э, ремень безопасности, да, который называется ремень безопасности, то он именно для того, чтобы мы безопасно чувствовали себя в автомобиле. И им обязательно нужно пользоваться. Я думаю, что мы на ярких примерах доказали вам сегодня это, что вот, неправильное пользование ремнем безопасности приводит к печальным последствиям.